Что ты делаешь? Весна, гормоны. КВН, перспективы. Так, стоп, Влада! Я реально зовут Влада, Встань на место. Забудьте про гормоны. Роста. Вика, да. давай такими шутками ты не будешь позорить нас, философов, перед географами, историками и юристами. А что? А нам еще всем надо на одной бирже стоять. Позорить. Все равно декана здесь нет. Да, реально. Где декан? Я не знаю. А вы кто? Я замдекана. А вы кто? Сложный вопрос. А вы? Еще проще. А? Это не вопрос. А? Так, стоп! Что за странное у вас общение? Какой факультет, такое и общение. И что будет? Одна килограмма. Дядь, да, так себе шутка. Давай перешутим. Давай. Да, стоп! Опять перешучивать. Мне кажется, дело не в шутках. А в чем? В нашем выходе. Давай перевыйдем. Давай! Только как? Как на первом курсе! Привык жив ⁇ т, будет, пустя будет, да, у меня есть, на парковке. Не не а то, что придумал, то и играет. бару прогуляв. Нічого, ти ж не будеш в нього три роки грати. Слухайте, а я написала шутку. Сама написала? Само. Сама. Точно сама? Не з інтернету. Опять перешучивать. Мне кажется, дело не в шутках. А в чем? В нашем выходе. Давай, Давай только как! Как в 1834. Пацаны должны писать первыми, подумал Иван Федоров и написал апостол. Берлан, а мы выиграем сегодня? Конечно же! Почему? Потому что в 1834-м других факультетов еще не было. вопрос Симоненко. Ой. Ты знаешь, что ты людина! Ты знаешь про это, чи нет? Ну, Стоп! Твоя... Это не той Симоненко! Можете щось про нього сказати? Наркоман! Щось поконкретніше можна? Звісно. ЛСД 10 мг на задати. 10... Заберіть її звідси! Нічого не хочеш нам сказати! Ні. Я знав, що так буде. Але в нас є таємна зброя! Відео! І однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, несіть вишиванку, чи хто згадає, чи забуде. была. Яка беда мене, яка чума посыла. А сила снова развела. щоб жить ни в кого права не питаюсь, Щоб жить я все кайданы розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ты тоже, как и мы, патриот. Так, На конференции патриотів ни збивати клубнику. Эй! Друзья, вы знаете, у разных команд разная мотивация пройти в финал. Кому-то нужно признание, кому-то нужны деньги. Кто-то хочет выиграть кругосветное путешествие, шалые каникулы. Нам всего этого не нужно. Нам нужны только ваши улыбки, ваша радость и...